Ночь напролет под свет торшера, читая книгу о своей любви, в качалке-кресле барышня сидела и чай из блюдца сёрбала с руки. А в доме теплый свет и запах от страницы, да букв печатных тонкий аромат. А за окошком желтобрюхие синицы все скачут и смеются невпопад. Тепло камина, да носки из шерсти, улыбка, волосы рассыпаны вдоль плеч. И пледа нет нежнее и чудесней, чем тот, который хочется сберечь. И так сердечко бьется ровно, звонко, ей так комфортно у огня одной. Не потому, что гордая девчонка, а просто хочется так иногда зимой.